Всем привет! Сегодня вот такая погода, видите, на заднем фоне. Туман, освещенность недостаточно. Я хотел сегодня затронуть одну интересную тему, которую, я думаю, что многим будет интересно. Погода нас не балует, но вот солнышко очень редко выходит сейчас. Тем не менее, есть условия для съемки. Ну и, соответственно, есть какие-то приемы, которые позволяют снимать вот в таких условиях, когда солнца нет, какого-то яркого рисунка не существует. Я хотел это рассмотреть на примере камер Sigma Miril. Что это такое? Ну, мы сейчас узнаем вместе. Как вы уже поняли, сегодня будет разговор о камерах Sigma. Не просто Sigma, а Sigma серия Miril, которая названа в честь фотографа, который, к сожалению, ушел уже из жизни, но создал нечто, что будоражит до сих пор многих людей. Значит, предыстория следующая. Несколько лет назад я наткнулся на информацию о вообще компании Foveon, которая создавала эту матрицу, этот чип. И история очень интересная, поскольку чип создавался и военными, и гражданскими, и вообще предполагается, что это наиболее близкий чип по своей структуре к структуре, которая воспроизводит, скажем, изображение в глазу человека. Роботы, все дела. Значит, можно так сказать. То есть практически все существующие камеры, за исключением нескольких, которые не вышли на рынок так или иначе, да, имеют свою структуру байеровскую матрицу. То есть на определенной площади существуют элементы, которые отвечают за поглощение разных цветов, RGB так называемые, да, образуют яркостную структуру, но они расположены в плоскостной структуре, соответственно, в точке единицы приемник воспроизводит только один цвет. То есть одновременно, как это в пленке, да, по слоям, это не сделать. За счет этого происходит масса артефактов при переводе форматов, при увеличении, при изменении разрешения камер. Соответственно, появляется так называемый байеровский шум, от которого избавляется с помощью программных методов, еще каких-то, но эффективность его достаточно низкая. Соответственно, страдает объем изображения и все остальное. Значит, люди, которые создали Foveon, они пересмотрели это и решили расположить слои не в одной плоскости, а в 3 плоскостях. То есть каждый слой отвечает за свой цвет. И, соответственно, получается структура близка очень к пленке. Точка изображения пропускает через себя свет, соответственно, отделяя его на каждой глубине и получая информацию, или изображение в одном цвете в каждой точке. То есть здесь есть определенные сложности. С инженером точки зрения, поскольку каждый слой поглощает свет, следующий, самый глубокий, получает меньше всего. Поэтому первые версии этих камер, они действительно шумели, имели проблемы в красной области, но потом все изменилось. Сейчас компания Sigma изменила свою структуру, и матрицы не имеют такой точной структуры, да. То есть есть слой, который собирает, грубо говоря, яркостную информацию, да, и есть 2 слоя, которые имеют более низкое разрешение, или наоборот. На самом деле наоборот. Яркостная структура. Но, тем не менее, вот эти камеры Quattro серии, они отличаются по цветопередаче. Да, они собирают больше света. И основная сложность как раз была в том, что камеры не собирали света много. Все жаловались, что вот на высоких ISO нельзя снимать. Но есть одна хитрость, которую я обнаружил. Многие, я думаю, что тоже ее заметили, но как-то ее не обратили внимания. В комментариях фотографий, которые я делал и выложил во Flickr, люди писали, что вот, там это VPS, она там, если вы можете мириться с низкими разрешениями, там все дела. А что такое низкое разрешение, что такое высокое вообще?
как говорил математик, да, квантовой физики Бом, аналог это та же цифра, только частоты выше. Поэтому касаемо разрешения, это вообще все фикция, по большому счету. Люди, которые работают с пленкой, понимают прекрасно, что структуры фрактальные, которые образуются в кристаллах, да, то есть, ну, измерить какими-то разрешениями, их, конечно, можно, да, но я отдельно запишу видео по поводу измерений, да, что это такое, и какие определения вообще измерения существуют в науке. Но разговор не об этом. Будем говорить о том, что в камере Sigma Meril, это Meril SD1, большая зеркальная камера первая, которая больших денег стоила, и камера Meril, которая DP1, DP2, DP3. Вот эти камеры имеют структуру симметричных слоев. Что это дает пользователю? Именно пользователю и какой результат можно получить. Я долго думал, как это показать наглядно, но могу показать вот на примере кубика Рубика. Да? Вот, например, вот этот элемент. Да? То есть понятно, что есть какие-то сбор данных, да, по цветам. Если мы вернемся, руки помнят, как говорят, к сбору информации, то режим VPS можно сравнить вот с объединением вот такого плана ячеек. То есть мы получаем не просто один элемент цвета, да, красный в одной точке, а как в байеровской матрице, да, там, ну, получается, что разные цвета, то есть одна точка, только один цвет. Другой цвет уже другая точка, и это уже сдвиг. Здесь можно говорить об объединении ячеек. То есть, например, в данном случае 3 на 3, ну, в варианте с Meril камеры, они объединяются или 1 на 2, или 2 на 2, или 4 на 4. Да, разрешение снижается соответственно, но я могу так сказать, что это не основное, что дает живую картинку. Поэтому вот такое объединение ячеек симметричное дает площадь, свет, который собирается, значительно больше. И, соответственно, информация о свете, цвете, она увеличивается. Кратно причем. Там 2 на 2 это уже в 4 раза. Там 4 на 4 это уже в 16 раз. Что это дает? Не только уменьшение шумов при низкой освещенности, как, скажем так, об этом говорят. Нет, я обнаружил интересную другую вещь. Если камеру перевести в эти режимы в цветном режиме, то это дает совершенно другую глубину цвета. Причем это видно не только в RAW структурах, да, самой матрицы, когда вы берете изображение, но даже в JPEG сжатом виде это дает совершенно другой цвет. Абсолютно. Но это было год назад, 1,5 года назад я делал серию снимков в Екатерининском парке в VPS режиме. Ну, для примера, это примерно 2,5 на 1,5, ну, если измерять в точках. То есть 3 миллиона. Но реакция была следующая. Людей, которые видели эти фотографии, конечно, они обалдели. Ну, некоторое время назад я все-таки решил перевести камеру в черно-белый режим. Это отдельный разговор. И использовать этот режим в ЧБ. Значит, недельный эксперимент с разными чувствительностями ИЗО, да. То есть стандартно 100 я использовал. Но сейчас вот перевел 400, отснял один день. Выложил 800 и 1600. Сегодня попробовал 3200. Ну, посмотрите результаты, что могу так сказать. То есть 800 абсолютно реально. 400 и яркий свет, и 400 и 800 я снимал, мне очень понравилось.
и по шумам, и самое главное по глубине. Особо обратили внимание люди именно на глубину картинки. К чему это говорю? К тому, что есть камера, которая будоражит меня, и не только меня, многих. Это Leica M10. То есть то, что они там сделали, да, в этой камере, картинка на высоких ISO 1600, 3200, но люди, понятно, что обрабатывают в RAW структурах, плюс оптика высочайшего уровня. Ну и, соответственно, картинка получается действительно очень близко к пленке. Удивительная картинка. Но меня не давало покоя это. Почему Sigma не может такое сделать? Как оказалось, может. Легко может, и для этого не надо платить там 500 тысяч рублей за эти камеры с объективами, чтобы получить. Можно попробовать это сделать даже на этих камерах. Значит, еще одна история. Вы знаете, что я использую компактную камеру недорогую. Минольта или Konica G500 CCD структурой матрицы, ну, прибор зарядовой связи так называемый. Она тоже дает очень низкие шумы за счет того, что крупный элемент самой матрицы, и собирает цвета она не как MOS матрица, а именно CCD матрицы. Значит, в практической стороне вопроса. Что нужно сделать, чтобы зайти в этот режим? Многие читают, но не понимают, что нужно сделать. Значит, для этого достаточно зайти в меню и выставить в режиме, ну, так, сяду, может быть, видно будет, и выставить в режиме, во-первых, размер изображения. Нужно выбрать не максимальное разрешение 15 миллионов, а выбрать или 7 миллионов, или 3,7. Я выбрал 3,7. Это как раз дает структуру четных как бы вот этих кратностей, то есть размер ячейки 4 на 4. Значит, качество вы можете выбирать, я ставлю RAW плюс JPEG максимальное. Можете поэкспериментировать с другим вариантом. Вот и все. То есть вы просто понижаете режим изображения. Значит, если снимаете в ЧБ, лучше, конечно, снимать и выбрать режим черно-белой съемки. Можно это переводить из цветной, но я вас уверяю, что в режиме черно-белой съемки снимает она по-другому. Программное обеспечение, которое сейчас последнее вышло, 13-й год, по-моему, или 14-й, оно дает возможность оценить вот это. Ну, в принципе, и все. Можете попробовать. Скажите, что у вас получится. Почему я решил записать это видео? Потому что это определенно вызвано именно тем, что Sigma изменила немножко саму формулировку, форм-фактор. Ну, во Фликере можете посмотреть фотографии этих камер Quattro и сделать выводы для себя. Ну, вот, приветствую всех владельцев мерил камер SD1 и DP серии. Надеюсь, эта информация кому-то будет полезна, да, ну и владельцы M10, может быть, тоже обратят внимание на эти камеры. Спасибо.